Всем привет! Купил самый дешевый чайник Эленберг на розетке. Еще не распаковывал. Розетка интересный магазин, стабильно работает, но в этот раз пришлось какие-то кучу документов подписать. Пришлось распечатывать все это дело. Ну, заняло это время, непонятно, зачем на чайник за 200 гривен составлять договор купли-продажи, накладную. Раньше было просто пришел, забрал и ушел. Ну да ладно. Инструкция. На русском языке, вернее на украинском. Сам чайник. Чайник странно очень дешевый. Пластик вроде бы как обычный, даже мягкий какой-то. Наверное, из отходов детских игрушек сделан. Подошва. Нагревательный элемент. Закрывается. Фильтр есть для слива воды. Ну, похоже, как несъемный, но может как-то удастся его еще извлечь. Подставочка стандартного изготовления. Вилка прямая. Есть некоторый запас, но думается, что небольшой. Вот общая длина. Ну, если близко к стене стоит стол или на подоконнике, то будет достаточно. Вот ставлю на подставочку, заводим шнур на свое место. Стоит достаточно, подошва достаточно устойчива. Сам чайник стоит достаточно неустойчиво. Скажем так, дешево рыбка, соответственно, и юшка такая. Это, конечно, не очень приятно, но ладно. Тот выкинули, прошлый, стекло лопнуло, начал течь, но был подороже чайник, хороший был, проработал 2 года. Но этот, судя по шату, хотя бы месяцев 6. Вроде бы все правильно установлено. Но тем не менее это не есть хорошо. Но будем проверять его в работе. Итак, налил я литр воды в чайник. Изначально сухой чайник был без запаха практически. Я уже прокипятил в нем 1 раз воду. Запаха особого технического нет. Ну, небольшой запах сероводорода от колодочки исходит. Ну, может быть, пыль пригорает, пока контакты. Замеряем, сколько времени он закипятит литр воды. Вода комнатной температуры. Итак, чайник, литр воды комнатной температуры
закипятил и выключился за 3 минуты 40 секунд. Ну, запаха практически нет, в отличие от тех, которые продаются на рынке и которые приходится обкатывать там 10 закипячениями воды или там еще больше, или месяц. Запаха практически нет. И при наборе воды, вот, единственное, да, конечно, вот видите, автоматически плохо защелкивается, нужно подправлять. И при наборе воды он стал, ну, более устойчивый, шат есть, но не такой, как у пустого чайника. Я думаю, за 200 гривен это отличная покупка, можно пользоваться, и надеюсь, что этот пластик, хоть он из каких-то переработанных игрушек детских, он все-таки не токсичен. Всем пока!